Так, ну что же, добро пожаловать на нашу встречу с доктором Корубивчер. Далее перейдете? Que bem-vindos todos para a nossa reunião com a doutora Corbifcher. У нас сегодня переводчик Виталий. Очень рад, что он нам помогает. У нас также присутствует с нашей стороны Юлия Фишер, переводчик книги Юлия, помашите. Я буду периодически кнопки нажимать, чтобы людей пускать. Que Sorry. a Julia Fischer, que levantou a mão, ela é a intérprete, a tradutora do livro. И сегодня у нас будет формат такого небольшого интервью с Селией, теплое, ламповое и расслабленное, и дальше серия вопросов и ответов со стороны наших читателей. Então, vamos ter uma pequena entrevista com a Célia Fix Corbifcher e logo vamos ter uma série das perguntas, a oportunidade de fazer perguntas para a autora. Селия, я так понимаю, в Сан-Паулу сейчас находится, ну, по крайней мере, она живет в Сан-Паулу, и сейчас у нее утро, 11 утра. Que Célia, você reside em São Paulo, certo? Sim, São Paulo, São Paulo. Então, agora Nesse, apenas nesse começou o dia. momento, nesse momento eu estou aqui na Sociedade Brasileira de Psicanálise de São Paulo. Agora. Но она как раз находится вот сейчас в офисе Ассоциации, Психоаналитической Бразильской ассоциации Сан-Паулу. Ну вот, тем более, очень прям официальное местоположение Селии. Então, você está no lugar certo, na sede Lugar oficial certo. da psicanálise. Да, в Sim, Москве сейчас 5, но коллеги у нас, я думаю, что из разных городов и даже разных стран присоединяются к нам обычно. Вот у нас уже 40 человек, и я предлагаю тогда начинать наше интервью и встречу. Então, já somos 40 pessoas, vamos iniciar a nossa entrevista e o nosso encontro. И тогда мой первый вопрос к вам, Селия. Я знаю, что ваша семья как-то связана с Советским Союзом, с Россией. Может быть, немножечко расскажете нам об этом, как о вашем происхождении и как вы связаны с русским языком, с русской культурой? Sergei quer perguntar a você, Célia, sobre suas origens. Ele sabe que sua família tem a ver com a União Soviética ou com a Rússia, então ele gostaria de saber sobre isso. sim. Bom, eu nasci no Brasil, São Paulo. Meu pai, sim, nasceu em Odessa, veio para o Brasil. Ele nasceu em 1914. Eu tenho a impressão que foi em 21. Ele tinha 7 anos quando ele veio para o Brasil, refugiado com a mãe dele. E no Brasil, a mãe tinha vários irmãos, um deles veio para o Brasil, que quando chegaram aqui, ele acolheu a família do meu pai, o irmão dele e a minha avó. Pai do meu pai, nessa época, eu soube, não sei se é verdade, que foi preso e foi para a Sibéria ou alguma coisa desse tipo, em 1917, eu tenho a impressão que isso aconteceu. Сель, давайте Que немножко место era, оставим. Could we give some space for translation, please? Да, Селия рассказывает, что она родилась в Бразилии, в Сан-Паулу, но ее отец родом из Одессы. Он родился в Одессе, и в 14 году, в 1914 году, когда ему было около 7 лет, они бежали с его мамой, бежали в Бразилию, где у мамы уже была большая семья, было много братьев, и один из этих братьев мамы уже жил в Бразилии, он, соответственно, принял их. Соответственно, отец отца, по ее сведениям, был сослан в Сибирь, видимо, в 1917 году, она предполагает. Такая desde criança, eu escutava a minha avó com uma pronúncia muito carregada, aqui no Brasil, uma pronúncia carregada do russo, e que para mim era alguma coisa muito, como é que eu diria, muito acolhedora, carinhosa. Então eu tenho em mim mesmo grandes marcas da Rússia no meu sangue. Бабушка говорила с акцентом, и вот этот русский акцент бабушки для нее это такое приятное воспоминание детства, так что да, во мне течет русская кровь, говорит Селия. Ну,
одновременно Селия рассказывает о непростой судьбе, да, которая была у ее отца и ее семьи на переломный момент истории России, да, когда, собственно, и революция, и развал страны, и ссылки и так далее, конечно. E, ao mesmo tempo, o destino da sua família é complicado, porque a família pegou o momento da crise da Rússia czarista, a reviravolta revolucionária. Então, isso ah, deixou sua marca. И, и мы E знаем, и мы знаем, что сложный опыт, он часто влияет на то, как мы выбираем профессию, да. И я бы, наверное, следующий свой вопрос адресовал Селе так. Я знаю, ну, она, очевидно, занимается очень сложным направлением внутри психоанализа, аутистическими состояниями, детьми, проявляющими наиболее сложное поведение. E a gente sabe que essa experiência complicada afeta muito também a eleição da profissão. E, além disso, além do destino da sua família, além da sua profissão, dentro da psicanálise, a área de você ela é muito sensível, é muito complicada também, porque você trabalha com os estados autistas, com as crianças nos estados bem delicados. Я, например, знаю, что многие люди, которые идут заниматься этой темой, они так или иначе, ну, часто в своей семье какой-то такой сложный опыт с родственниками, детьми, не знаю, другими родителями или еще кем-то испытывали. Sergei está racionalizando que, às vezes, as pessoas que se dedicam a essa área do autismo, nas suas famílias também tem algo que tem a ver com esse transtorno, entre alguns parentes ou familiares distantes. И у меня вопрос к Селии, как она выбрала этот путь, почему она выбрала такую сложную часть психоанализа? Então, a pergunta de Sergei é como você, Célia, escolheu este destino dentro da psicoanálise? Na verdade, eu preciso esclarecer uma coisa que sempre traz confusão. Eu não estou interessada no autismo como patologia, patologia do autismo. Eu estou interessada nos núcleos autísticos em pacientes neuróticos, conforme propõe a Francis Tustin. Pode traduzir. Мгм. Важно пояснить, я часто сталкиваюсь с тем, что возникает вот эта неясность, да, непонимание некоторые. Я не занимаюсь патологическими состояниями аутистического расстройства, да, я исследую аутистические ядра, да, в невротических пациентах по канонам диагностики Франсис Тастин. Por uma Eu não tenho nenhum autista, felizmente, na minha família direta, nenhum, conheço vários, mas nenhum direto. E o meu interesse, já posso responder, Sim, não? pode, O pode, meu claro, claro. interesse se originou, alguma coisa que está no livro, no primeiro, na introdução, de um contato que eu tive com a Frances Tustin. Uma amiga esteve fazendo uma supervisão com ela, na ocasião eu escrevi um trabalho onde a criança falava do ornitorrinco, é um bicho por onde o leite sai pelos poros e os poros são buracos. Posso ir falando? Pode. Naquela, naquela ocasião, a Frances Tustin tinha publicado um livro onde na capa tem uma escultura do Henry Moore, onde no lugar do mamilo tem um buraco. E ela se interessou muito por essa imagem do ornitorrinco e pediu para eu mandar o trabalho para ela e eu enviei e ela escreveu um longo comentário a respeito do meu trabalho que está no capítulo 1 do livro, que é justamente o trabalho com essa menininha, que agora eu não lembro o nome,
onde eu chamo de uma dupla desafinada, Marieta, Marieta. Ela Uhum. escreve, e para ela, eu não tinha a menor noção disso, mas ela achou que eu tinha ajudado essa menina a sair de um estado autístico, e poder fazer comigo, como é que eu diria? Podia elaborar a separação dela comigo. Eu nunca tinha pensado em trabalhar com uma criança como essa, que isso se referissem a estados autísticos. Com isso, eu na hora até fiquei um tanto quanto confusa com isso, mas eu resolvi ir para Londres e fazer umas supervisões com a Frances Tustin, onde ela me esclareceu a respeito dessa questão da diferença do autismo como patologia, que não era a minha área de interesse, desses núcleos autísticos em pacientes neuróticos. Quer que eu pare agora? Sim. Так. Итак, Селия, Виталий, так нам расскажи, надо попросить Селию все-таки оставлять вам больше места для что, к перевода. счастью, в ее семье нет прямых, ну, по крайней мере, знакомых, известных ей родственников, которые бы переживали это расстройство аутистического спектра. Однако ее интерес, вы спросили, да, чем был вызван ее интерес, ее путь в эту область психоанализа. Этот интерес, он отчасти возник случайно в связи с одним из случаев, ранних случаев, с которым ей пришлось иметь дело. Она описывает это в введении книги, да, что у нее была пациентка, девочка, она уже не помнит имя, Мариетта, кажется, ее звали Мариетта, и она работает с этой девочкой, и девочка рассказывала ей о странном животном, о утконосе, у которого из пор выходит молоко. Что такое поры? Это не поры, это дыры. И так случилось, что Селли описала этот случай, этот кейс, и он стал известен, ну, в узких кругах, и одна из ее знакомых передала об этом случае как раз Франсис Тастин. И Франсис Тастин очень заинтересовалась, потому что на обложке одной из ее книг, которые к тому времени были опубликованы, как раз была скульптура Генри Мора, по-моему, женщины, у которой вместо груди дыра. Соответственно, у Франсис Тастин возник интерес, и так как были общие знакомые, Селия об этом узнала и написала ей письмо. То есть она была знакома и с книжкой, и с обложкой, и что вот такая история. И на удивление Тастин ответила ей пространным комментарием, и так возник контакт между Селией и Франсис Тастин. И можно сказать, что это была случайная такая развязка в ее жизни, потому что она не занималась патологическими состояниями в аутизме, но возник интерес, и она решила поехать в Лондон и взять супервизию у Тастин. И вот как раз эта супервизия, она описывается, комментарий Тастина описывается в главе, которая называется «Дуэт в диссонансе», по-моему. Да, и так получилось, что Селия помогла этой юной пациентке выйти из аутистического состояния, но не совсем понимала природу этой терапии. И вот Селия ей пояснила, что есть разница между патологическим аутизмом и аутистическими состояниями у невротиков. И таким образом возник этот интерес, и она стала углубляться в него. Ага. Então, posso continuar? Pode, pode. Por Могу favor. попросить, Виталий, попросите, Então, пожалуйста, ее чуть-чуть, ну, чуть короче фразы сделать, пожалуйста. Só com gentileza que as frases sejam mais curtas. mais Mais curtas? curtas. Uhum. Чтобы было место для perевода. Para deixar o Não, espaço para o então, intérprete. tá bem. Nessa época, vocês me cortam quando Ok. precisar, tá bem? Nessa época, eu estava na minha formação, não, acho que já tinha acabado a minha formação, mas eu tinha na psicanálise, mas eu tinha um forte interesse e muita influência na minha análise pessoal e estudos, das ideias do Bion. E foi aí que eu comecei a pensar que no Bion, e principalmente o tema do Bion de 1965, que seria a teoria das transformações. Pode. И в то время я училась, или, кажется, я уже закончила
свое обучение психоанализу, но у меня был большой интерес к теории трансформаций Уилфреда Биона. И по моей личной терапии, и по moей pratiche, которой я тогда начала заниматься. Pode continuar. Eu comecei a pensar de que os fenômenos que o Bion trata nessa teoria das transformações não incluíam esses fenômenos que eu estaria chamando de fenômenos autísticos, que seriam esses estados autísticos em pacientes neuróticos. E foi aí que eu comecei a pensar se entre os diversos. Eu comecei a pensar sobre as transformações autísticas. Pode traduzir. И вот я начала размышлять, что феномены, которые описывает Бион в своей теории трансформации, не включали аутистических состояний, с которыми я столкнулась. Uhum. Então, o Bion propõe transformações das diversas áreas, áreas neuróticas da mente, psicóticas, do ser e do conhecer. Nessas áreas neuróticas, a gente teria o que ele chama de transformações em movimento rígido, e teríamos nas áreas psicóticas as transformações em alucinose e projetivas. E eu pensei, onde é que a gente poderia localizar nesta teoria os fenômenos autísticos? Да, и вот согласно теории Биона, аутистические трансформации имеют следующие планы. Невротический план, психотический план, бытийный план знания. И, соответственно, невротического плана трансформации это, no plano neurótico, as transformações quais são? Desculpe. No plano neurótico, são as transformações em movimento rígido. Obrigado. Que se aproximam, desculpa, só um acréscimo, se aproximam à noção da transferência do Freud. Трансформации в невротическом плане, они близки к тому, что Фрейд называл переносом. И это трансформации жесткого движения. По типу жесткого движения. По типу жесткого движения. Трансформации в психотическом плане это галлюциноз. И вот я, размышляя об этом, думала, а где же будут аутистические состояния в этой иерархии трансформаций? Окей. Então, eu comecei a investigar e, na época, de uma maneira muito ingênua, eu confesso, num primeiro momento, eu comecei a pesquisar a respeito da possibilidade de introduzir o fenômeno autístico na teoria das transformações. Я начала свое расследование, и, возможно, это было наивно на первых шагах, но мне казалось, что и аутистические феномены должны найти место вот в этой системе трансформации Биона. A tarefa foi muito mais complicada do que eu imaginava, e aí eu escrevi 3 trabalhos sobre isso, que estão no livro, no capítulo 4, 5 e 6, onde eu vou especificando cada vez mais as implicações de se introduzir esse fenômeno na teoria das transformações, na teoria das transformações como um todo. И оказалось, что это гораздо сложнее, чем я думала вначале. И мне пришлось написать 3 работы, они опубликованы в книге в главах 4, 5, 6, где я объясняю все детали, через которые мне пришлось пройти, да, продумывая свою концепцию, чтобы ввести это понятие аутистические состояния. No capítulo 5, eu falo da mente do analista e os transtornos autísticos, e no 6 eu falo, é o tema Bion e Tustin. Só um minuto aqui que eu estou tendo. Eu falo sobre Bion e Tustin, uma proposta de aproximação. Seriam os fenômenos autísticos e o referencial de Bion. Nesse capítulo, eu trato em profundidade
o que que continha como é que o fenômeno autístico pode ser visto dentro da teoria das transformações, por exemplo, na situação a relação dele com os vínculos emocionais, a relação dos fenômenos autísticos com elementos beta, em qual dimensão qual dimensão da mente a gente poderia situar os transtornos autísticos. Eu vou fazendo digamos assim, um estudo mais minucioso do que eu chamei de implicações de introduzir esse tipo de fenômeno na teoria das transformações e concluo o capítulo propondo onde é que eles estariam localizados na grade. Мгм. Foi muito longo. Итак, пятая глава, кажется, она называется «Сознание аналитика и аутистические трансформации». А шестая глава, она посвящена как раз попытке сблизить концепции Биона и Тастин. Бион и Тастин предложение по сближению их взглядов, кажется, так она называется. И здесь я детально, очень скрупулезно как раз объясняю, какое место в итоге, как я считаю, занимают аутистические феномены в сетке Биона. Да? То есть я рассуждаю о том, как аутистические феномены связаны с эмоциональными элементами, с элементами бета, с эмоциональными связями, в каком измерении сознания они располагаются, аутистические феномены. Eu discuto que existe uma diferença entre esse tipo de fenômeno e elementos beta que poderia ser entendido como o que o Bion chama de menos K, que seria o não conhecimento, e eu tento, de alguma forma, verificar se de fato o que o Bion está propondo como menos K e beta teria alguma relação com os fenômenos autísticos, e eu chego à conclusão que não teria relação, que os fenômenos autísticos seriam uma qualidade diferente de fenômeno. Я проверяю такое возражение, что якобы аутистические феномены – это скорее элементы бета или это элементы, которые Бион называл минус К, незнание. Я проверяю это предположение, насколько аутистические феномены связаны с элементами бета, с элементами минус К, и я прихожу к выводу, что это другое. Concluir, para eu especificar o que eu chamo desses fenômenos autísticos em pacientes neuróticos, seriam aqueles estados em que, a partir da minha experiência emocional, da experiência emocional do analista com o paciente, em cada momento da sessão, encontraríamos aquelas invariantes que eu destaco do que seria as transformações autísticas, uma ausência de vida afetiva, atividades autossensuais, o paciente mergulhado em seu próprio mundo, quer dizer, se você encontra essas invariantes, você poderia se situar nessa área das transformações autísticas. Seria essa a minha proposta. Eu chamo de ausência de vida afetiva. É muito diferente, eu destaco isso em algum desses capítulos, não lembro qual, o que seriam as transformações em alucinose, só vou falar mais isso, onde na alucinose você tem na mente uma relação com o objeto alucinado. Nas transformações autísticas não existe nenhum objeto, apenas a sensorialidade é que predomina naquele momento. Итак, что я называю аутистическими состояниями? Я ссылаюсь на свой эмоциональный опыт психоаналитика и на своих клиентов, на свой клинический опыт. Это те состояния, которые инвариантны тому, что называется аутистическими трансформациями. То есть это те состояния, когда у пациента отсутствует какая-либо аффективная жизнь, да, эмоциональная жизнь. Пациент погружен в свой мир, он погружен в автосенсорные
переживания. И это отличается от галлюциноза, потому что если мы говорим о галлюцинозе, то там есть связь с объектом, а в аутистических состояниях связи с объектом нет. Да, это чистая сенсорика. Eu quero esclarecer uma coisa. Cada tipo de transformação proposto pelo Bion, em cada um desses tipos de transformações, você encontra o que ele chama de invariantes. O Мгм. título do livro, do trabalho dele, é Transformações em Invariantes. Eu queria explicar isso. Então, as invariantes das transformações autísticas seria o que eu identifico como ausência de vida afetiva, vazio, atividades autossensuais, que seriam as invariantes nas transformações autísticas, o que implica na ausência da noção do objeto, enquanto nas transformações em alucinose a noção de objeto está presente. Essa é a distinção Мгм. entre Я uma поясню еще. situação e outra. Рискуй. Я поясню еще раз. Дело в том, что у Биона даже книга называлась а, а, «Типология трансформаций и инварианты», то есть аутистические трансформации и их инварианты. Так вот, я выделяю в аутистических трансформациях следующие инварианты. Это отсутствие эмоциональной или аффективной жизни, пустота и автосенсорные переживания. Да, то есть это именно разница, которую я нахожу. Опять повторю про галлюциноз, что в галлюцинозе есть связь с объектом, а в аутистических состояниях такой связи нет. Bion fala em partes psicóticas e não psicóticas da personalidade, em 1957, se não me engano, não é? A Tustin estaria propondo partes autísticas da personalidade, expandindo ainda mais esse campo. E então, as transformações autísticas poderiam ampliar a visão dos fenômenos da mente da mesma maneira como, ou ainda além das transformações em alucinógenos, que seriam da parte psicótica da personalidade. Não sei se ficou confuso. Мгм. Да, Бион выделяет психотические и непсихотические части сознания. Тастин говорит об аутистических частях, а я добавляю аутистические трансформации. И таким образом я расширяю как бы спектр трансформации Биона, выхожу за рамки галлюциноза. Queria saber se eu respondi ao que você Удалось me ли мне perguntou. ответить на вопрос, Сергей? Да, я тогда последующий вопрос задам. Я единственное, что немножко, Виталий, уточню вас, да, в теории трансформации биона, конечно, нет аутистической трансформации, это расширение селей, да, но там есть трансформация инварианта, и она по аналогии, соответственно, показывает нам, какие инварианты есть в ее трансформациях. Так, мой следующий вопрос, он выглядит так. На границе 80-х, да, в конце 80-х, начало 90-х известный аналитик Томас Огден вводит понятие аутистически прилегающей позиции, autistic contagious position, да, и даже, я бы сказал, не позиция, а далее он ее развивает как некий режим переработки опыта. То он говорит так, что у нас есть параноидно-шизоидный режим обработки опыта, есть депрессивный режим переработки опыта, да, который связан с клинианской теорией, и нам это всем понятно. И вот он вводит еще один уровень, который очень близок к аутистическим феноменам. И в частности, он говорит, что все эти три режима функционируют одновременно и образуют такой стереометрический 3D мир психики пациента, да, один из которых обычно доминирует, и мы его видим в нарративе, да, но базово это так. Условно говоря, что у нас есть все три режима, они все три важны. Знает ли Селия, да, про эту теорию, что она про нее думает, да, и насколько, если да, то насколько часто вообще вот эту манифестацию аутистически прилегающей позиции мы можем видеть с пациентами, да, и как мы это можем видеть. Ну, я сейчас про невротических пациентов, естественно, говорю. Мгм.
Я вот нарисую, вы там говорите, я вот сделал... Então, Sergei pergunta sobre o conceito de Thomas Ogden, das posições próximas ao autismo. Se você conhece sobre este conceito, Célia, que Thomas Ogden, ele encontra três regimes do processamento da experiência. O regime paranoidal, o regime Параноид шизоид. esquizofrênico, e ele Параноид introduz... шизоид. Это одна вещь, да? А параноид шизоид один режим, второй депрессивный и третий аутистический Então, o прилегающий. regime é paranoide esquizofrênico, o seguinte regime é depressivo, e o terceiro regime que ele introduz é próximo ao seu conceito dos estados autísticos. Аутистика Então, континжус. Sim. segundo Thomas Ogden, a personalidade, a mente do paciente funciona numa espécie do 3D, do regime destas três dimensões. O que você acha deste conceito de Thomas Ogden? É bastante interessante, porém existe uma divergência que não é minha particular, mas todos os, digamos, autores que vieram depois da Tustin, eu não sei a própria Tustin, mas que tem uma certa divergência de que a gente pudesse encarar essa posição autística contígua do Thomas Ogden, os fenômenos autísticos, como estabelecendo uma posição. A ideia de posição, como a posição esquizoparanoide e depressiva, são posições de uma mente normal. Esses estados autísticos não seria uma situação normal da mente, mas sim uma situação onde não existe, onde não temos uma mente desenvolvida e que não está dentro desse critério de normalidade. Então, esses autores pós-Tustin questionam esse conceito do Ogden e, pelo que eu tenho observado, ele nunca mais retornou a isso, dessa maneira, como posição. A dúvida é se Could you seria uma translate, please? posição. Could you translate, please? Авторы после Тастин, кто занимается вопросом аутистических состояний, они ставят под вопрос, да, они сомневаются в этой концепции Томаса Огдена, и также важно, что сам Томас Огден, он не возвращается к ней больше. И главным образом критика здесь фиксируется именно на этом термине позиции, да, потому что позиции, параноидально-шизоидная или депрессивная позиция, да, то, что вы говорите, аутистически прилегающие позиции, это как бы позиции нормального состояния психики, да, неразвитой психики, в то время как аутистические состояния, они не являются нормальными для психики. То есть здесь именно проходит разница. То есть мы как бы по-разному смотрим на вещи с Томасом Огденом. Para completar, mesmo esses fenômenos autísticos em pacientes neuróticos, quando não são, seriam manifestações de uma mente ainda não nascida, que não poderia ser incluída nessa área das posições, que já seria uma mente desenvolvida e normal. То есть позиции аутистически прилегающие, они характерны для уже развитого сознания, для развитой психики. А аутистические состояния, которые я наблюдаю в пациентах-невротиках, они не являются как бы нормальными, они не являются позициями. Хорошо, хорошо принято. Я позволю себе немного в сторону уйти. Понятно, что мы говорим про аутистические состояния, идентические ядра у невротических пациентов, но с другой стороны, и вы говорите, что вы как бы с детьми с сильными расстройствами аутистического спектра в большей степени не работаете, да? Но в то же время в вашей книге есть пример, когда вы работаете с мальчиком, который, по сути, единственный формат коммуникации с которым это когда его облизывают, по сути, да? И когда родители там его облизывают, и только так это возможно, хоть какая-то коммуникация с ним, и когда этой жидкости, слюны становится слишком много, эта коммуникация прерывается, да, и он как-то начинает возмущаться.
И у меня к вам тогда вопрос, как это быть с такими сложными детьми или пациентами? Что вы чувствуете? Я знаю, что вы описываете это частично в книге, да? Но я бы вот хотел бы лично у вас спросить, как вы выдерживаете все это? Uhum. A seguinte pergunta já será uma pergunta mais distante do nosso tópico. É uma pergunta que tem a ver mais com sua prática da psicanalista de crianças. Então, você falou já que você não trabalha com os transtornos graves de espectro autista, e ao mesmo tempo, no seu livro, você escreve sobre um caso de um menino cujo estado é tão fechado que a única comunicação possível com ele é por meio da língua, é por meio de lamber ele, que seus pais têm que lamber ele com a língua, e quando ele percebe saliva demais, então a comunicação se perde. Então, a pergunta é como você aguenta o trabalho com os pacientes deste nível, deste estado? Скорее даже в эмоциональном смысле, не в теоретическом, именно в эмоциональном, в человеческом. No aspecto emocional, no aspecto humano, não no Человек, aspecto cientista. личностном, ну не только, ну, в смысле, можно, конечно, говорить и Sim. с научной позиции, но вот больше с человеческой или No позиции aspecto выдерживания, pessoal, терапевтического выдерживания этого, ah, такой работы. como sendo É, uma terapeuta da psicanálise, você aguenta esse contato. essa criança em particular veio só para uma, acabou ficando só para uma avaliação. Os pais eram muito perturbados e não conseguiram, inclusive, deixar a criança para um trabalho. Eu tive experiência com alguns pacientes autistas e foi daí que veio todo o meu conhecimento para poder discriminar o que seriam estados autísticos e o que não seriam na área neurótica da personalidade. Eu vou Мгм. continuar a falar já já. Что касается того пациента, того ребенка, родители его были очень напуганы, они были очень растеряны, и они пришли именно за диагнозом, да, они хотели, чтобы я оценила его состояние, поэтому я не работала с этим мальчиком, да, родители не оставили его в терапии, но я действительно наблюдаю разных пациентов, и поэтому я могу различить аутистические состояния, да, в спектре невротических пациентов. Um distúrbio assim tão grave quanto desse paciente, de um outro que me procurou e que parecia mais um animal do que, de fato, um ser humano, um menininho humano, eles vieram só para um diagnóstico e não ficaram, então eu não segui na terapia, na análise. Mas os outros autistas que eu atendi, que não foram assim tantos, é muito, respondendo à sua pergunta, é muito, muito difícil trabalhar com eles, mas principalmente pela sua consciência, o analista, de não ter existência para aquele paciente enquanto você está com ele. Você se sente não existindo diante daquela pessoa com quem você está. Isso é muito difícil de suportar. Мгм. Так что ребенок, этот мальчик, да, он был в таком тяжелом состоянии, расстройство его было настолько серьезным, что он скорее не походил на человеческого ребенка, а больше на, ну, так скажем, на субъекта в животном состоянии. И моя задача была лишь продиагностировать его, а терапии с ним я не проводила. Но я общаюсь с другими аутистами, и по поводу вашего вопроса, как лично, да, как вот, с человеческой позиции я выдерживаю этот контакт, главным образом сложность для меня представляет то, что я не существую для этих пациентов. Да. Это очень-очень тяжело принять и осознать, что ты не существуешь для человека, перед которым ты находишься. Quando a situação é tão grave quanto a desse menino do Lambert, e esse outro que veio, que não parecia um ser humano, eu não tenho condição nenhuma de atender. Então,
eu acabo não, inclusive não aceitando esse tipo de trabalho onde eu não me sinto, não tenho uma linguagem para trocar com esses pacientes. Com relação aos outros, no capítulo 5, a mente do analista e os estados autísticos tem algumas ideias desenvolvidas. Por exemplo, quando você está diante do paciente e você não existe para o paciente, a sua mente vai para algum outro lugar. Você vai, como eu brinco, fazer a lista do supermercado, você lembra do livro que você está lendo, você de alguma forma se conecta com alguma coisa diferente do que poder estar ali diante do paciente. Muitas vezes você tem também manifestações físicas que acabam tomando conta da sua mente ali naquele momento, sensações. Мгм. Paro aqui para você traduzir. Мгм. А, Так что, если вы спрашивали про этого мальчика, контакт с которым был возможен только вот через язык, через слюну, или другой пациент, который больше походил, да, на животное, чем на человеческое существо, я бы и не приняла таких пациентов в работу. Но в 5 главе, где я пишу о сознании аналитика, я как раз отвечаю на ваш вопрос, как происходит работа с такими пациентами, для которых психоаналитика не существует. Да? То есть вы сидите перед человеком, который вас не воспринимает, вас нет для этого человека. И, конечно, в такой ситуации ваше сознание уносит. Я шучу, что я начинаю думать о покупках, составляю список или думаю о книге, которую сейчас читаю. Я ловлю себе физические проявления того, что я отсутствую в кабинете в этот момент. Isso requer um estado de autoobservação constante para você perceber que você não está ali em contato com aquela pessoa e que você precisaria voltar, resgatar a condição de contato e também resgatar a criança daquele mundo isolado dela e trazer para uma relação, uma troca viva com o analista. Não é Да, fácil, é bem difícil. И это как раз и является сложностью, да, что твое сознание уносит, потому что человек тебя не воспринимает как существующего субъекта. И поэтому очень важна самодисциплина, самонаблюдение, постоянный самоконтроль, чтобы не терять контакт, да, чтобы уметь вернуться в контакт, чтобы восстановить этот контакт с пациентом, чтобы спасти этого человека. Por outro lado, quando você consegue algum contato, é muito satisfatório, você conseguir trazer a criança, nem que seja por alguns minutos, para um contato vivo com você. Но с другой стороны, когда вам удается установить этот контакт, это, собственно, главный приз. Да, вы получаете удовлетворение как терапевт, да, что хотя бы на несколько мгновений вы вернули этого человека в мир. Хорошо, тогда еще один вопрос. Мы вот выбрали для обложки идею паука и ребенка, мальчика, условно говоря, завернутого в паутину. И это связано с метафорой, которая есть в кейсе Селии, да, когда mальчик, по сути, это слово вводит в нарративе, да. Перейдите, я дальше скажу. Então, a gente selecionou para a capa do livro essa imagem da aranha e de uma criança envolvida numa tela, certo? Então, é uma alusão à metáfora que aparece no seu livro, no caso de um menino que fala em aranha e na И, tela. и тогда, когда мы говорим о том, что пациент в таком состоянии, он в каком-то смысле не может быть в контакте с объектом, ну, в нормальном психическом нашем понимании, но с другой стороны, мы можем, наверное, думать о том, что пациент хочет, чтобы мы ему предоставили определенный сенсорный опыт. То, что Тастин называла аутистическими поверхностями, да, или аутистическими объектами. Ну, то есть это не тот объект в смысле клинианском, да, а это какая-то сенсорное соприкосновение с обволакивающим, мягким, острым, неважно. Uhum. Então,
sabemos que o paciente ele não pode estar no contato com os objetos e ao mesmo tempo a gente tem esse intuito, tem essa ideia que a gente quer dar uma experiência sensorial para o nosso paciente. O que Tastin ela chamava dos objetos sensoriais, ou seja, dessa experiência de contactar, de pegar, de palpar algo, sentir a superfície. Ну, то, что Тастин называла autistic shapes ou autistic objects. Os objetos autísticos ou as formas autísticas, como chamava isso Tastin. То есть, по сути, как бы пациент предлагает нам быть тем самым пауком, который обернет его в эту, метафорически обернет его в эту паутину, да, чтобы дать ему этот опыт, который ему, Ou возможно, не seja, хватит. podemos dizer que o paciente, como se ele pedisse a gente ser para ele uma aranha, que vai gerar para o paciente essa tela, para envolver o paciente nessa tela, para dar ao paciente essa experiência sensorial. И этот опыт станет фундаментом, условно говоря, перехода наверх в психотическое, в бета-элементы, да, то есть в первую строчку сетки Uhum. биома. E então essa experiência se tornará um jeito de passar para o nível psicótico, para a dimensão dos elementos beta, para o primeiro nível na grade, Где объект уже появляется, пускай он и будет преследуемый, ненавидимый и так далее, да, плохой, onde os objetos já aparecem, mesmo que sejam odiosos, ruins, perseguidos. частичный переход в пространство частичных объектов, плохой груди, чего угодно, да. Ou seja, é uma transição para o espaço de um objeto parcial, de um seio, o que seja. Так ли это, что Селия думает по этому поводу? É correto? O que você acha sobre isso, Mas Célia? não, é interessante. Em primeiro lugar, eu queria falar do meu agradecimento a essa capa maravilhosa, essa imagem que vocês puseram da Susan Bourgeois, a, o primeiro nome dela eu esqueci, a, a autora da Aranha, Uhum, né? Bourgeois. Maravilhoso. Essa tela que envolve a criança, eu não vejo como um continente que o Bion fala da relação continente-contido. Tudo isso que você falou, eu entenderia que seria, digamos, eu concordaria se a gente estivesse numa área onde haveria uma relação, onde essa tela seria um continente para a mente daquele paciente. Eu vejo, talvez, precisaríamos discutir isso, não estou afirmando, mas que seria mais uma barreira dentro da qual um bunker, uma cápsula dentro da qual o paciente está protegido para evitar o contato com o objeto separado, o objeto humano. Agora, sim, como é que é melhor você traduzir isso? Eu falo não, português. continue, porque ainda não captei, Ah, não capturei. não? Não captou? Não, não, continue, porque Ah, quero ouvir a tá bem, conclusão. tá bom. Então, eu vejo isso, uma diferença entre o que seria o que o Bion fala de continente contido e o que seria essa cápsula autística. Para que possa haver um continente ali da parte do paciente, do analista com o paciente, o analista precisaria poder penetrar essa barreira autística. E aí, penetrando, sim, construir o que o Serguei acaba de falar, que seria como é que ele falou? Essa malha, não sei como é que o termo que ele usou, e transformar o que se encontra lá dentro para que se tornem elementos beta. Uhum. A barreira Dá, autística seria algo diferente dessa, dessa capa, dessa desse continente que acolhe o paciente. Esse seria um estado posterior, depois de se desfazer a barreira autística, ou de se encontrar algumas maneiras de penetrar a barreira autística. uhum.
Вы говорите о том, что Бион называл содержимым, да, то есть создать для пациента некое содержимое, да, вот этот как бы частичный объект, содержащееся содержимое, дословно, continente contido, или сдерживаемое содержимое, так это называют Бион. Контейнируемо. Ну, Контейнируемо, да. контейнируемое содержимое. Да, это интересно, то, о чем вы говорите. Но что касается обложки, во-первых, я вас благодарю за то, что вы выбрали это изображение. Не помню имя автора, Буржуа, фамилия, по-моему, Буржуа. Да, это паутина. Но что касается вот вашей метафоры, да, вот этого контейнированного содержимого, я считаю, что наши пациенты, они как бы находятся в бункере, в капсуле, да, в аутистической капсуле. То есть надо провести разницу между вот этим контейнированным содержимым и аутистической капсулой. И задача терапевта преодолеть этот аутистический барьер, да, пройти через этот барьер каким-то образом, суметь проникнуть через эту аутистическую капсулу, через эту раковину, в которой наш пациент находится. И далее, если нам это удастся, мы сможем построить, да, то, о чем вы говорите, вот это контейнированное содержимое, перейти к бета-элементам. Но это следующий шаг после того, как мы преодолеем аутистический барьер. Хорошо. Eu vejo que queria esclarecer uma coisa. Eu achei fantástica a imagem da aranha, do bebê, da criança presa nessa rede, mas como uma tela autística, uma concha protetora e não como um continente. Só para deixar claro. Quanto à questão Uhum. dos objetos autísticos e transformar o analista num objeto autístico ou numa forma autística, eu concordo completamente com o que o Serguei disse. É exatamente isso que esses pacientes buscam na relação com o analista, um objeto sensorial e não um objeto que teria um interior dentro, um self desenvolvido, um mundo interno, mas é um objeto que apenas é sensorial. Да, Ele так se что relaciona através das sensações que o analista desencadeia no paciente. Так что изображение это мне очень нравится. Это фантастическая обложка, ребенок в паутине и паук. Но эту паутину, то есть в чем разница, да, между моим размышлением и то, о чем вы говорили, Сергей, эту паутину я воспринимаю не как контейнированный объект, да, я ее воспринимаю именно как вот эту защитную раковину, защитную оболочку, в которой находится наш пациент. И нам нужно пройти через эту паутину защитную оболочку. И да, совершенно верно, да, наша задача, чтобы он воспринял нас как объект, да, чтобы наш пациент воспринял психоаналитика как сенсорный объект, как объект, который он может почувствовать, чтобы он не интериоризировал нас, да, как еще один объект внутри, а чтобы он почувствовал нас как реальность снаружи. Хорошо, спасибо. Я тогда быстро сейчас передам слово Юлии Фишер, переводчику книги. У нее 6 пациент, к сожалению, не смогла его принести. Юля, пожалуйста, задайте свой вопрос. Здравствуйте, коллеги. Então, Serguei quer que Júlia também faça uma pergunta para você, Célia, porque a Júlia tem um paciente às 6 horas de Moscou, em 5 minutos, ele tem uma consulta com o seu cliente. Então, como ela está apurada, ele vai fazer uma pergunta. Eu quero só falar uma coisa. Para a Júlia, eu queria publicamente agradecer enormemente o trabalho que ela teve para traduzir o livro. Eu ia falar isso no final, então vou falar agora. Ela me deu a oportunidade de eu poder discutir com vocês essas ideias, além de toda a minha relação com a Rússia. Eu sou extremamente grata a Júlia. Falei. Ну, раз у Юли мало времени, я именно сейчас поблагодарю ее публично. Я собирался сделать это в конце нашей встречи, но раз она уходит. Юля, большое вам спасибо, да, что помимо моих русских корней, да, вы позволили мне еще раз вернуться в Россию в виде книги и таким образом подискутировать, да, с вами, чтобы вы как-то отреагировали на мои идеи, на результат моей работы. Спасибо большое, Селя. Но у меня есть вопрос, конкретный вопрос. Когда я переводила
переводила серию статей, я тогда была очень поражена и удивлена тем, что на русском языке нет почти ничего о психоанализе и аутизме, о работе психоаналитиков с аутистами или с аутистическими состояниями. И потом, когда я начала заниматься этой темой, вот книга перевелась, статьи какие-то были переведены, я вдруг начала сталкиваться с тем, что у людей, ну, у какой-то широкой общественности очень много разных чувств по поводу того, что психоанализ занимается аутистическими состояниями. Это и раздражение, это и непонимание, и припоминают матерей холодильников, э, и говорят, что психоаналитики не могут заниматься аутистическими состояниями по разным причинам. Вот сталкивалась ли Селия с таким? Есть ли это, ну, где-то, кроме России? И, ну, вообще, что Селия об этом думает? Então, a pergunta da Júlia é muito concreta, que quando a Júlia começou a traduzir uma série dos artigos enfocados nos fenômenos autísticos, então ela ficou impressionada que na língua russa não tinha muito material sobre a psicanálise e o autismo, a psicoanálise e os estados autísticos. Então, ela traduziu esses artigos, traduziu o livro de você, e ela se dá conta de que o público em geral, tem reações muito contraditórias, que o público diz que é bizarro a psicanálise e o autismo, como se a psicanálise não tivesse esse direito de desafiar os fenômenos autísticos. Então, o público lembra dos fenômenos das mais geladeiras, mas a opinião, em geral, é que a psicanálise não tem a ver com os estados autísticos. Então, o que você acha, Célia, e segundo sua experiência, você passou por uma reação semelhante? Ui, só um minuto, porque saiu aqui. Só um minuto. Ah, voltou. Saiu a tela. Depende do caso, não dá para generalizar. Quando é um caso extremamente comprometido, que seria o autismo patológico, com transtornos neurológicos também, comprometimento neurológico, eu acho que não se aplica, sim, a psicanálise sensu stricto para esse tipo de paciente. Atualmente, eles têm usado muito o método ABA, não sei como é que é isso na Rússia, que seria muito mais uma terapia cognitiva, para esses casos com transtornos graves. Quando não, a gente aqui tem um movimento muito forte na Sociedade de Psicanálise de São Paulo, referendando o trabalho com pacientes autistas e com muito bons resultados. Inclusive, eles desenvolveram um protocolo para avaliar o desenvolvimento desses pacientes ao longo das suas análises e concluem que sim, que ao longo do trabalho eles vão, de alguma forma, se tornando mais humanos, podendo abandonar um pouco mais as suas proteções autísticas e se relacionarem melhor com o ser vivo, com seres vivos. Não é claro que você não tira completamente uma criança que está num estado autístico mais comprometido desse estado, mas eles acabam se beneficiando muito desse trabalho. А, а, Конечно, я повторяюсь, наверное, уже еще раз повторю, что мы не работаем с патологическими состояниями в аутизме, с неврологическими расстройствами психоанализ не связывается. В строгом смысле психоанализ не применяется. Здесь используются когнитивные терапии, наверное, у вас тоже известен этот метод ABA, да, но в других случаях психоанализ может помочь. И в нашем психоаналитическом обществе Сан-Паулу было довольно сильное движение за работу с аутистическими состояниями. И мы получили хорошие результаты, даже был разработан протокол, как работать с такими пациентами. И заключение нашей практики таково, что нам удается вернуть людей, да, в состояние коммуникации с живым миром. То есть пациенты оставляют свои аутистические защиты, но, конечно, они не возвращаются к нам полностью, да, но они значительно улучшают свое состояние, да, уровень коммуникации межличностной у них растет, и это впечатляет.
Teremos só uma coisa. Agora, em julho, vamos ter aqui, eu não me lembro o número, mas a conferência Francis Tustin, é uma conferência internacional Francis Tustin, onde todos os profissionais ligados no Brasil, e inclusive fora do Brasil, no tratamento de psicanálise com autismo, vão estar presentes, dando seminários clínicos e conferências, etc. Aliás, convido todos a participarem. Vai А, ser online, híbrido. мгм. Кстати, в июле у нас будет проходить конференция имени Франсис Тастин, как раз среди всех психоаналитиков, профессионалов, связанных с работой с аутистическими состояниями. То есть будут люди из Бразилии, не только из Бразилии. Это будет конференция в гибридном формате и онлайн тоже, так что я всех вас приглашаю принять участие. Отлично. Приходите на конференцию. А у меня, наверное, такой уточняющий вопрос к Юле. Юля уже ушла, я думаю, все в записи это посмотрят. Но я просто вот вижу, что у нас огромное количество отзывов на книгу «Сели». Они там в большинстве своем супер классные, да, и люди, которые читали, они с теплотой отзываются и с благодарностью. Но еще раз, но есть некоторое количество людей, которые очень агрессивно воспринимают идею работы с хорошо, может быть, не с аутизмом, вообще направление работы с психическими состояниями. И как бы это нельзя, там вы ничего не понимаете, психоанализ так делает, психоанализ не имеет права туда лезть и так далее. Вот как Селия думает, с чем может быть связано такое достаточно агрессивное поведение части людей или терапевтов даже в этой области? Serguei também quer apoiar a pergunta da Júlia, que Júlia já saiu porque ela tem que trabalhar com seu cliente, então ela foi embora, mas a pergunta ficou ainda no nosso espaço desta conferência, que a gente começou a receber a retroalimentação, os feedbacks para o seu livro. Em geral, a retroalimentação é muito boa, é muito bacana, as referências são ótimas, mas tem um X dos comentários, então, uma pequena suma dos comentários que são agressivos, que são bastante agressivos e são do jeito tipo, não pode ser, que a psicanálise não tem a ver, não tem direito de trabalhar com os estados autísticos, ou seja, certa rejeição da psicanálise nesse campo. Porque é um raciocínio que fala no geral. Eu acho que tem que discriminar cada situação, uma situação da outra. E precisaria esclarecer para essas pessoas que eu não estou falando. Primeiro, que eu acho que a psicanálise pode sim ajudar autistas, mas não é o caso dos meus pacientes, dos meus livros. A não ser de um dos capítulos que eu uso o caso clínico para mostrar a diferença entre aquele estado e o outro paciente que eu mostro que está num outro nível de desenvolvimento mais psicótico. Mas eu estou falando de núcleos autísticos em pacientes neuróticos. Todos nós temos, de certa forma, esses núcleos. E se o analista não tem consciência, se a pessoa não tem consciência que aquilo são providências para evitar estados de terror, ela vai continuar provavelmente encapsulada nessa teia aí da aranha, como mostra a Louise Bourgeois, agora eu lembrei o nome, como mostra na escultura da Louise Bourgeois. Se você pode, de alguma forma, informar que são manobras para que a pessoa precisa desenvolver essas manobras para se proteger do terror, e se você está ali do lado com a paciente, em uníssono, at one com o paciente, talvez ele possa se sentir um pouco mais encorajado a começar a abandonar essas manobras. Ну, во-первых, это критика, она должна быть
разложено по полочкам, да, то есть каждый тезис нужно отдельно рассмотреть, потому что могут быть отрицательные отзывы, но это слишком общо отвечать на все эти отзывы сразу. Нужно по каждому из этих отзывов отдельно ответить. Но прежде всего я должен сказать, что психоанализ, да, может помочь людям, которые находятся в таких аутистических состояниях. В своей книге кейсы, которые я привожу, да, они не всегда это успешные кейсы, да, то есть я не делюсь как бы успешным опытом, что вот я помогла, я сделала то и это. Это демонстрационные случаи, на которых я показываю, как развивается моя концептуализация. Да, но аутистические ядра в пациентах-невротиках присутствуют, и у всех нас в той или иной степени эти аутистические ядра существуют. Поэтому вполне нормально, что психоанализ предлагает свои меры предосторожности для помощи людям, которые испытывают трудности с этими аутистическими ядрами. И наша задача, чтобы люди не оставались в этой паутине, в этой раковине, да, в этой капсуле, в паутине, как на обложке книги. Это работа Луис Бужуа. Соответственно, мы помогаем людям выйти из этой раковины, да, избавиться от маневров, которые они постоянно предпринимают, чтобы защитить себя от ужаса. Мы пытаемся их как-то воодушевить, и у психоанализа есть для этого своя концептуализация. Хорошо. Тогда я предлагаю перейти к вопросам от наших читателей. Прошу тянуть руку и будем передавать вам слово. Перейдете тогда это? Então, Sergei, convido o público para fazer as perguntas, levantando as mãos no Zoom. Então, estamos passando para a parte das perguntas. Так вот. Ольга первая. Давайте, Ольга, кто unmute. Начнем с Ольги, потом Елена. Стилия, большое вам спасибо за книгу. Слышно меня? Да, Да, все хорошо. Я с удовольствием, с огромным удовольствием ее читаю. И она позволяет то, чем вы делитесь, своей работой, она позволяет реально как-то взглянуть по-новому, по-другому, с другого ракурса, с другого вертекса на то, что происходит в моей работе с пациентами. Огромное спасибо. И у меня вот такой вопрос. Мы все больше работаем онлайн с пациентами после ковида. Да. Как вы считаете, есть ли такая возможность работать с этими аутистическими феноменами, состояниями взрослых пациентов невротических? Если, как вы говорите, что это чисто сенсорное состояние. Вот в варианте работы с пациентами онлайн. Ну, потому что мы в данной ситуации, когда человек находится онлайн, мы не видим его тела, активности его тела. И мне кажется, что это затрудняет восприятие аналитикам вот этого как бы сенсорного состояния, потому что здесь уже вот эта функция ревери, где мы можем помечтать, да, и как-то представить себе, что происходит с этим пациентом внутри, она затрудняется, потому что мы телесно не находимся рядом. И, может быть, есть какие-то специфические особенности, отличные от работы, где мы вместе в одном кабинете и где мы онлайн, вот в момент, когда возникают эти акустические феномены, когда мы их наблюдаем в процессе работы. Ольga Pavlova, antes de tudo agradeço você, Célia, por seu livro. Ela está lendo agora este livro. Ela tem muito prazer de descobrir uma visão nova para a sua prática, para a prática do trabalho com os clientes, de Olga. E a pergunta dela é que, ultimamente, a gente trabalha cada vez mais online, depois de Covid. E se a gente pode trabalhar online com esses núcleos autísticos nos pacientes neuróticos, porque é muito importante imaginar pelo menos o estado sensorial do paciente, ter esta função de reverie, de imaginar o que ele está sentindo por dentro, mas o online dificulta muito isso, porque não estamos vendo o corpo, não estamos vendo o estado físico do paciente. Então, se você tem algumas dicas, se é possível trabalhar online com estes casos. Olha,
Estou plenamente de acordo com a Olga, agradeço os comentários. Eu acho muito difícil com qualquer paciente, mas especificamente com essa área de transtornos, né? Eu acho impossível, porque a comunicação desses pacientes com o analista é basicamente sensorial, e é muito difícil apreender essa comunicação numa tela. Você precisa estar vivo ali com o paciente na atmosfera da sala para poder se dar conta do que está acontecendo. E na tela eu acho que dificulta muito mais. Eu não tenho dicas, não, infelizmente. A dica que eu tenho é que todos voltem a trabalhar presencialmente com seus pacientes. Desculpe. Мгм. A pandemia Ольга, acabou, né? Ольга, я полностью с вами согласна, что очень сложно с любым пациентом, очень сложно работать онлайн, и особенно с этой группой расстройств, о которой мы говорим. Потому что, как вы правильно сказали, коммуникация, она сенсорная, и через экран это практически невозможно. Нам нужно чувствовать атмосферу в кабинете, нам нужно быть рядом с пациентом. Экран разрушает этот сенсорный контакт. Поэтому рекомендаций нет, никаких рекомендаций я дать не могу. Единственная рекомендация – это работать в кабинете, да, присутствовать рядом с пациентом. Пандемия ковида завершилась. Спасибо. Queria saber o Obrigado. que a Olga pensa disso, só, rapidamente, se ela pode falar. А как вы считаете, Ольга, что вы скажете? Ну, я считаю, что это трудно, это здорово усложняет работу, но все-таки это возможно. Мне кажется, что это возможно. У меня есть такой пациент, и мы с ним работаем уже несколько лет, и я вижу реально как бы очень маленькие шаги, но как бы иногда у него прямо очень сильно идут аутистические трансформации, но мне кажется, что вот эти аутистические трансформации, они являются еще и преддверием шага вперед, который он осуществляет, в Мгм. движении вперед. Они как бы обостряются, и потом шаг вперед. É muito difícil. A tela dificulta muito, mas eu acho que é possível trabalhar com esses pacientes, mesmo que seja por meio da tela. Eu tenho um paciente com o qual eu trabalho já há alguns anos e eu vejo que estamos dando os pequenos passos, mas são passos certos, que às vezes eu vejo que acontecem essas transformações. E essas transformações são como sinais do que o avanço é possível. Talvez seja possível, mas eu acho bastante difícil. Em todo caso, sim, cada paciente pode ser que esse paciente tenha maior, como é que eu diria, uma porosidade maior nessa barreira autística onde ela pode penetrar. Pode ser que sim. Agora, o que para mim informa muito de um paciente é, por exemplo, como é que você encontra ele na sala de espera, como é que ele chega, vem andando para dentro da sua sala, se deita no divã, toda essa comunicação é perdida, diante dos pacientes na tela. Мгм. Да, возможно. Конечно, это очень сложно. Вероятно, это зависит от пациента. Вероятно, ваш, Ольга, пациент, ну, так скажем, образно, в его аутистическом барьере поры достаточно открыты, да, то есть пористость его аутистического барьера позволяет вам такую работу с ним проводить, чувствовать его. Но для меня очень важно именно наблюдать, как пациент находится в коридоре, в зале ожидания, на диване, да, как он заходит в кабинет, как он садится. То есть вот все эти мелочи, которые мы не видим онлайн. Селя, для меня тоже. Ну, человек в другой стране, и ему нужна помощь. É claro, mas o meu paciente está no outro país e ele precisa da ajuda. Sim, é Я melhor не do que nada. переехала в другую, я не переехала в другую страну просто потому, что я люблю работать в кабинете. Я не уехала жить в Италию.
Eu não me mudei para outro país porque eu gosto de trabalhar na sala. Eu não fui embora para a Itália. Fiquei por minha paixão de trabalhar na sala em presença do paciente. Eu estou plenamente de acordo que entre estar impossibilitado de atender e atender na tela, eu também atendo na tela. Да, я тоже работаю онлайн, но, конечно, я согласна с вами, что работать в кабинете– это другое. Ну, в общем, Селия всех ждет в кабинете в Сан-Паулу. Присоединяйтесь, приезжайте в любое время. E Serguei comenta que a Célia, você está à disposição de todo mundo em São Paulo, na sala de vocês. Всех наших читателей. E todos os leitores Com são prazer, bem-vindos. com prazer. Превеликой радостью. Хорошо. Следующий вопрос от Елены. Селия, здравствуйте. Когда я читала в книге описание про девочку и вот это кормление утконосом своих детей, я подумала про трипфобию, это страх скопления отверстий, и можно ли такую фобию связать с аутистическими состояниями? Страх отверстий. Да, страх скопления отверстий. Может, пример приведете, Елена? Ну, просто люди боятся таких картинок. Это картинки, где много дырочек. Вот. Их очень много в интернете. Мгм. И это прям есть целый культ и в Ютубе, ну, в То есть, общем-то, и в если Италии. показать этому человеку картину с большим количеством дырочек, то он испугается. Да, Мгм. это прям кто-то специально их даже смотрит. Então, Helena pergunta que ela, quando ela leu o capítulo sobre aquela menina que fala sobre o ornitorrino, como o ornitorrino amamanta, e então esse medo dos buracos, e a Helena ela pensou que existe uma fobia da concentração dos buracos. Então, um termo especial para esta fobia até existe, então, e tem pessoas que gostam de fazer as imagens das concentração dos buracos e então publicam na internet, na rede. Então, pode ser que aquele caso foi um caso dessa fobia. Pode ser, eu não tinha pensado em termos da fobia do buraco, que eu acho que ela está falando do buraco negro, que é tão falado, e que eu depois teria alguma coisa para falar sobre isso, mas aqui é que no lugar do mamilo tem um buraco. E o que que acontece? A criança não precisa sugar o seio, trabalhar para obter o leite, mas o leite escorre direto da mãe, como se a mãe e a criança tivessem em continuidade uma com a outra e o leite escorreria por esse buraco. Sim, deve ter também atrás da ideia do buraco esses terrores do buraco negro, mas eu não vi na imagem do ornitorrinco especificamente essa angústia. Мгм. Может быть, я не думала в терминах фобий об этом случае. Я знаю, что также есть фобия страха черной дыры, но когда мы говорим об этом кейсе с утконосом, там же вместо груди дыра, то есть на месте груди кормящей матери находится дыра, и, соответственно, у ребенка не возникает, что ли, импульса к сосанию этой груди, потому что молоко льется из этого отверстия само по себе. То есть, может быть, здесь стоило бы подумать про фобию черной дыры, но про фобию скопления отверстий в целом я не размышляла. Ну, может быть, если... Para essas crianças, a consciência da separação do objeto é insuportável, porque elas não têm desenvolvido um eu que possa sustentá-las na ausência do objeto, e elas vivem como se estivessem em continuidade com o objeto. Então, a ideia do buraco, os poros são buracos, o leite sai pelos poros, a criança não estaria em continuidade, recebendo alimentação em continuidade com a mãe, sem precisar trabalhar como para obter o leite se você tivesse se a criança, se a mãe tivesse um mamilo. O mamilo, segundo a Tustin, é um elemento paterno que separa a mãe da criança e ela precisa trabalhar para obter aquilo. No caso aqui, ela está em continuidade.
Ela Uhum, vive como se estivesse em continuidade, não é que ela está. uhum. Здесь важно еще говорить о том, как сознается сепарация, да, от объектов. То есть для таких детей осознание своей отделенности от объекта, оно невыносимо само по себе, потому что у этих детей нет «я», у них нет селфа, да, то есть они не могут себя представить отдельно от объекта, отдельно от этой груди. Они как бы находятся в континууме, в слиянии с объектами. И, соответственно, поры, эти отверстия, да, из которых течет молоко, это про то, что не нужно сосать эту грудь. У ребенка нет понятия о груди, потому что грудь потастин – это уже такой паттерн сепарации. Да? То есть если есть представление о груди, значит ребенок понимает, что он отдельно существует, и ему нужно предпринимать какие-то усилия, чтобы молоко потекло. А у этого ребенка такого понятия нет. Даже сама ну, эта идея, она невыносима. Само сознание этой отделенности от объекта является непереносимым для таких людей. Спасибо. Елена? Да, если позволите, Agradeço a pergunta da Helena, eu não agradeci, só isso. Да, извиняюсь, хотел поблагодарить Елену за ваш вопрос. Мгм. Можно я без камеры буду? Мне очень удобно. Спасибо большое за предыдущий ответ, потому что он как будто прям уже отвечал на то размышление, которое у меня возникло. Я думала о том, что если говорить о том, что у каждого из нас есть и аутистические, и психотические ядра, да, и в большей или меньшей степени, у кого-то чаще, у кого-то реже, они активируются, и все мы даже преимущественно невротического функционирования склонны иногда впадать в эти состояния, ну, назовем их все-таки психотическими и аутистическими. Переведете, чтобы удобно было? Uhum. Então, Helena é outra Helena que está falando agora, e eu agradeço pela resposta anterior, porque na sua resposta inspirou ela para o seguinte raciocínio, que você falou que cada um de nós tem esses núcleos autísticos e psicóticos. E algumas pessoas com mais frequência, outras pessoas com menos frequência, ativam ou têm que vivenciar a atividade destes núcleos. E a gente é propensa de cair na atividade de um destes núcleos. A gente, sendo neurótica, cai no núcleo psicótico, digamos. Мгм. И вот продолжая размышлять об этом, то, что Селия сказала, что очень сложно работать с пациентами в аутистическом состоянии и, видимо, аутистического функционирования, потому что ты терапевт и вообще другие люди, объекты, они для них просто не существуют. И вот хотела бы спросить Селию, правильно ли понимание, что если в психотическом состоянии пациент как будто бы находится в состоянии стирания мышления, связности мышления, то есть он теряет эту способность мыслить, то если пациента захватывает аутистическое состояние, активируется аутистическое ядро, то возникает как будто бы прекращение такого связанного бытия. И как раз вот Целия сказала, что невыносимо для аутистов ощущение отдельности. Вот здесь, видимо, когда пациент впадает вот в такое аутистическое состояние при активации аутистического ядра, наверное, вот это переживается как прерывание какого-то бытия им самим. То есть он, возможно, ну, мое предположение, что в этом состоянии он как будто бы не просто не мыслит, а он просто его нет, прерывания связности какого-то бытия, жизни. Вот какое-то Uhum. такое. Правильно ли мое понимание? Наверное, такой вопрос задам. Спасибо большое. Então, a Helena, ela continua pensando e ela quer saber se você concorda ou não com o raciocínio dela. Então, os pacientes e todo mundo temos estas tendências de cair nos estados, nos núcleos autísticos ah, ou nos núcleos psicóticos, mas se a gente falar sobre os núcleos autísticos,
Você falou que o paciente ele não percebe o analista, que o analista não existe para o paciente. E é correto pensar que nos estados psicóticos, por exemplo, as pessoas perdem a integridade do pensamento, as pessoas perdem a conexão do pensamento, enquanto nos estados autísticos, as pessoas perdem essa integridade da existência de elas. As pessoas perdem essa continuidade da existência delas. Ou seja, o paciente, quando se ativa esse núcleo autístico nele, ele como se perdesse a percepção da continuidade da sua existência. Ele não apenas não pensa, ele deixa de existir. É correto? Eu concordo, não sei se num grau extremo, não é? Mas dependendo do grau, ele existe sensorialmente. Esses pacientes têm uma existência sensorial no mundo, e você vê isso das mais diferentes maneiras. Desde a pessoa ficar muito mais atraída pelo tom da sua voz, pela cor da roupa que você veste, eu já tive pessoas que na minha sala ficavam impressionadas com a cor da pintura da parede, com a luminosidade da sala, e não tem nenhuma noção de que, nem curiosidade de quem é você interiormente, mas sim as sensações que elas obtêm na relação. Por exemplo, vem pacientes que estão vestidos da mesma cor que eu estou vestida naquele dia, e aquilo desencadeia uma vivência muito profunda neles de adesão, adesividade, que é o que a relação desses pacientes com o objeto é por adesividade, juntando superfície com superfície, e não de uma interioridade, como seria Мгм. nos estados psicóticos. Não sei se está Да, claro. я согласна с вами, но, вероятно, нужно говорить о том, что эти люди перестают существовать, но не в полной степени, да, то есть нужно выделить как бы гамму этого несуществования, потери этого континуума, этой связанности своего существования, потому что на сенсориальном уровне они продолжают существовать, то есть их завлекает тон голоса или их внимание может привлечь цвет одежды, психоаналитика, или освещение в кабинете, или цвет краски, в которую покрашены стены. Но их совершенно не интересует сам психоаналитик, да, кто вы, что вы, есть ли вы, для него это не интересно. Но в то же время вот какие-то цвета, какие-то сенсорные факторы их все-таки могут привлекать. И вот однажды, допустим, случай, я прихожу в том же цвете, что и на прошлой сессии, и пациента это трогает, да, как бы склеилось. Вот происходит то, что называется такое клейкое уравнение, да, то есть это характерно для аутистических состояний, да, то есть как бы такое внешнее соединение каких-то чувственных впечатлений, да, не внутреннее, а именно внешнее. Хорошо. Елена, вы закончили, да, по вопросу? Силя Да, ответила? да, спасибо большое. Еще хотела сказать, поблагодарить и отметить, насколько красиво звучит португальский язык. Всегда такое удовольствие слушать. Spasibo. Helena agradece e adiciona que sempre é prazer ouvir o português, que para os russos é uma música sempre. O russo também é recíproco. Para nós também, e para mim, em especial, ouvir russo é uma maravilha. E eu queria agradecer muito a Helena a observação, a questão que ela trouxe. Это взаимно. Нам тоже нравится слушать русскую речь, она звучит для нас чудесно и музыкально. И я также благодарю вас, Елена, за ваше наблюдение, за ваш вопрос. Спасибо. Obrigado. Ну что ж, коллеги, раз у нас вопросы подошли к концу, и мы уже здесь... Можно еще и продолжение. Вы хотите еще раз, Ольга? Давайте. Силия, а у меня есть такое предположение, что что-то на встрече. Вообще у меня такой вопрос. Что-то может провоцировать вот это возникновение этого аутистических феноменов и состояний? То есть что-то есть, что провоцирует на встрече во время сессии
а, переход. Потому что я обратила внимание, что вот с моим пациентом, о котором я как раз говорила, он приходит, в принципе, в вполне нормальном состоянии. Ну, вот вполне нормальном, о чем-то говорит. И по мере того, как продвигается сессия, особенно если мы двигаемся в ситуации переживания чувства потери, вот как чувство, это ему очень сложно дается. И в этот момент, ну, как бы я уже начинаю наблюдать его аутистическое состояние. У меня такое ощущение, что он как будто бы туда прячется от того, чтобы столкнуться с болью потери, чтобы ее почувствовать. Она ему недоступна. То есть у него есть вариант переживания чувства потери через презрение, либо через агрессию, либо через вот аутистическое состояние. Я действительно чувствую, что меня нет. Я начинаю чувствовать постепенно, что частями я пропадаю. Uhum. Ah, Olga Pavlova, ela volta a fazer uma pergunta para você, Célia. Ela tem uma suposição quanto a essa tendência de certos pacientes de cair nos estados autísticos. Então, ela tem uma hipótese, ela queria ouvir sua opinião, como validar essa hipótese com você. Então, Olga está falando de um paciente de ela que ele vem num estado, entre aspas, normal, mas ao longo da sessão, ele vivenciando seus sentimentos da perda, ele começa a ativar seus núcleos autísticos, como se esses estados autísticos fossem um jeito de evitar a confrontação com a dor. Ou seja, ele se esconde nessa concha autista porque é uma estratégia que ele tem para evitar esse contato com a dor, com seu sentimento profundo da perda. Ele tem três jeitos, digamos, o desprezo, a agressão e esse jeito de se esconder na concha autista. Qual é a hipótese? Eu não entendi a pergunta. Ela tem uma pergunta ou é uma observação? Ольга, это ваше наблюдение, да, но вы хотите узнать правильно, как Селия воспринимает эту гипотезу, что это такая стратегия защиты от столкновения с чувством потери? Да, тут два вопроса в одном. Первое, что-то может действительно провоцировать переход пациента в аутистический феномен, в аутистическое состояние на встрече. Что может провоцировать? И в варианте втором, ну, как бы действительно, мне интересно мнение Селии, действительно ли встреча вот с ощущением, переживанием чувства потери заставляет его искать такое убежище? То есть, действительно ли это может быть убежище? Uhum, спасибо. Então, eu tenho duas perguntas. A primeira pergunta, se algo pode provocar essa queda do paciente nos estados autísticos. Ou seja, se tem algo que pode provocar esses estados, se esses estados podem ser provocados por algo. E a seguinte pergunta é quanto ao paciente que eu descreveu, se pode existir essa estratégia de se refugiar no estado autístico para não confrontar a dor, para não confrontar a perda. Muito importante que você tenha trazido isso, porque eu estava lamentando encerrar aqui a nossa entrevista sem eu poder comentar isso. Porque esse livro, é meio comprido que eu vou falar, você me interrompe quando precisar. Ok. Esse livro, quando eu escrevi esse livro, eu não tinha noção que eu acabei tendo depois de que a proteção autística é uma proteção diante de estados de não integração. Todos nós vivemos estados de não integração, são normais no início da vida, mas eles vão caminhar para a integração se tiver uma relação, a introjeção de um objeto que vai estar presente ali constantemente, e isso poderá fazer com que a pessoa possa caminhar na direção da integração. Se isso não ocorre, a pessoa não tem um self desenvolvido para dar conta diante do objeto separado, e ela então se utiliza de manobras autísticas.
Quer dizer, quando a sua pergunta, o paciente cai num estado autístico na sessão, no momento, sim, de terror, porque esses estados não integrados provocam vivências de terror diante da ausência de recursos internos para dar conta daquela situação. Não sei se eu estou sendo clara. É melhor Мгм, você traduzir, eu falo um pouco mais. мгм. А, Итак, очень здорово, очень важно, что вы, Ольга, задаете этот вопрос, потому что когда я написала книгу, закончила ее, я не думала о том, что аутистические состояния могут быть способом защиты, да, спровоцированной защиты какой-то ситуации, которую вы описываете. То есть мы говорим о состояниях неинтеграции, которые возникают, когда вводится в психику определенный объект, который всегда присутствует, но и если, допустим, этот объект не удалось ввести, то есть у человека нет self, нет развитого я, чтобы заметить этот объект как нечто отдельное, вот, тогда возникают как раз аутистические состояния. И, соответственно, может ли человек впадать в эти состояния, как ваш пациент, в момент ужаса? Да, то есть можно об этом поразмышлять, что сама ситуация ужаса, когда человек понимает, что у него отсутствуют внутренние ресурсы, чтобы заметить, да, эту ситуацию как какой-то отдельный от него факт, да, как отдельный объект, вот эта потеря, пережить ее. Continue, por favor. Ja, grazie mille. Нет, нет, она не Essa, ответила. essa percepção que eu tive depois de ter publicado esse livro me levou a desenvolver um segundo livro que está saindo agora, que se chama Transformações Não Integradas. A própria Frances Tustin fala desses estados de terror do buraco negro, vivências de terror, de diluição, de queda e de dissolução, que são essas vivências diante de estados não integrados. E eu tentei desenvolver o que seriam situações em que a pessoa vive esses estados e de um certo esparramamento, né? A pessoa tem essa vivência de esparramamento ou de terror. A gente vê isso muito frequentemente nessa. Oh, meu Deus! Me faltou o nome aqui. Crises de pânico, ou, por exemplo, manifestações psicossomáticas que não existe representação da dor. Então, quando a Olga fala de que essas situações são providências diante da dor, para evitar a dor, sim, se a pessoa, se não existe um acolhimento para esse estado não integrado, talvez essa teia da Bourgeois, da Louise de Bourgeois, se essa teia não funciona como um continente, a pessoa desiste, não é? A pessoa volta para dentro dela e desenvolve manobras autísticas, manobras sensoriais para se proteger. Ela desiste da busca do objeto, ela simplesmente se recolhe para dentro dela mesma e para as sensações que ela obtém do ambiente. Мгм. Итак, как раз после публикации книги мне пришла эта мысль, что действительно подобные состояния могут вызываться определенными ситуациями. И, кстати, об этом и Тастин тоже пишет, что существуют неинтегрированные трансформации. Я написала вторую книгу, которая готовится к публикации, она так и называется «Неинтегрированные трансформации». Это то, что Тастин называла переживанием ужаса черной дыры, ужаса от падения, ужаса от размывания, неинтегрированные состояния, которые могут возникать вот в перечисленных ситуациях ужаса. И пациент действительно, это, кстати, панические атаки и психосоматические проявления, возможно, включить в этот ряд. Пациент пытается избежать боли, да, если у него существует эта паутина, как на картинке Луис Буржуа, и он может в ней укрыться, он как бы сдается и впадает в аутистическое состояние. Он отказывается от контакта с объектом. И тогда, получается, ваше размышление, оно соответствует моей второй книге.
Спасибо. Я просто как бы Obrigada. думала, что это очень похоже. Ну, у меня возникало ощущение винникотовского страха распада, как будто бы мы приближаемся к краю пропасти, и вот мы сейчас туда свалимся и распадемся, дезинтеграция. Вместо этого происходит вот это аутистическое состояние. Obrigada. Eu também pensava no medo do colapso de Winnicott, no medo da desintegração, que a gente está chegando para o abismo, em lugar de cair, então a gente opta pelo estado autista. Concordo plenamente. O Winnicott fala do medo agonias impensáveis, que seria esse medo, e a Tustin fala em agonia de consciência da separação corporal do objeto, quando você tem uma consciência muito aguda e que você foi prematuramente separado do objeto, você cai nesses estados de terror. E a manobra autística é uma manobra para evitar o terror, que é a única maneira de sobrevivência física, sensorial, não psíquica. Мгм. Да, совершенно верно, я полностью с вами согласна. Винникот называет это немыслимыми агониями. Тастин пишет об агонии осознания телесного отделения от объекта. И в таких случаях аутистический маневр становится действительно способом не психического проживания этой ситуации, то есть проживания физического, сенсорального, но не психического. Спасибо. Большое спасибо. Obrigado. Ну что же, тогда, Селия, мы ждем вторую книгу. Então, Célia, estamos aguardando o segundo livro. Deverás, eu não sei quando, está na Routledge, não Мгм. sei quando vai sair, mas Не eu знаю, когда она будет издана, когда выйдет в печать. Ну что же, я думаю, что наша встреча с вами подходит к А концу. можно еще один вопрос задать? Давайте. Подскажите, пожалуйста. Да, здравствуйте. Почему руку, конечно. Хорошо. Мгм. И у меня почему-то этой функции, может быть, нет. Какой Руку тянуть. Ну вот, видео есть, да. Я хотела спросить, а вообще в целом надеяться на полное излечение от аутизма с помощью психоанализа вообще возможно? Или все-таки надеяться можно только на какие-то минимальные изменения? Спасибо. É possível, a Irina faz a pergunta, é possível uma cura plena, uma cura total do autismo por meio da psicanálise? Ou são possíveis apenas certas melhoras, as melhoras parciais? И я понимаю, что давайте уточним, Ирина все-таки говорит именно про аутизм, да, а не про аутистические состояния, аутистические ядра. E a Irina pergunta sobre o autismo em concreto, não sobre os estados autistas. Что Селия по этому поводу думает? Что мы можем сделать для таких пациентов? O que a Eu gente pode vou, fazer para os pacientes? eu vou me desculpar com a Irina, porque eu não sou a melhor pessoa para responder isso. Eu acho que os que trabalham mais profundamente com o autismo em si, e principalmente o autismo patológico, hoje em dia se fala do TEA, transtorno do espectro autístico, né? Vão Uhum. poder responder melhor. Mas, de qualquer maneira, de novo, eu acho difícil eu dar uma resposta concreta, afirmativa, sim ou não. Depende muito de cada caso, depende muito de cada dupla. Eu acho que, assim, falando meio intuitivamente, cura completa, acho difícil. Todos nós temos esses nossos núcleos, e esses pacientes autistas poderão talvez ter um grau melhor de suportar a dor mental, né? Então podem dispensar um pouco mais as suas manobras. Mas eu não estaria respondendo especificamente do paciente autista patológico, mas porque não é a minha especialidade. Ирина, я должна извиниться перед вами, потому что я не самый компетентный специалист, чтобы ответить на ваш вопрос. Есть люди, которые занимаются именно аутизмом как патологией, это называется РАС, да, расстройство аутистического спектра, и они могли бы лучше вам
ответить. Но еще раз, да, у каждого из нас имеются эти ядра в той или иной степени, да, в зависимости от каждого случая мы можем работать с аутистическими состояниями, но это зависит от конкретного случая, это зависит от сложности вот этого дуэта диссонанса, о котором я пишу в книге. Полное исцеление, наверное, сложно об этом говорить. И не существует единого ответа, единой мерки для всех. Но переносить психическую боль, отказываясь от привычных маневров, это то, с чем мы можем помочь невротикам с аутистическими состояниями. Спасибо большое. Спасибо. Muito obrigado. Ну что же, давайте все-таки я еще раз скажу, что наша встреча подходит к концу. Я тогда желаю коллегам русским хорошего вечера, а Селе я желаю хорошего дня, потому что у Сели суббота в самом разгаре, да, только закончилось утро, и она этот день продолжит. Então, estamos concluindo e o Sérgio ele deseja uma boa noite para o público russo e uma boa tarde para você, Célia, que está tão longe da Rússia, tão perto de Deus. Селя, Quê? спасибо большое. É porque o Brasil, para a gente, é um país de maravilha, é uma Rússia tropical. Então, tem essa ilusão que está perto de Deus. Селя, мы Olha ждем como ваш está o второй. sol lá fora. O sol. Показывает, как там красиво, как там хорошо, как там тепло. E a gente aguarda o seu Hoje, segundo livro, Célia. Все, ai, não, спасибо и до свидания. não foi Спасибо uma propaganda. Eu não sei quando vai sair, vai demorar. Mas eu queria No, mais uma vez agradecer. Bom, fala isso para ele e eu vou encerrar. Что касается книги, это ни в коем случае не была реклама, просто я вспомнила, да, что как раз ответ вот в этой книге, и у Ольги Павловой был очень интересный вопрос. Да, мы тоже не Оди- рекламируем Оди- книги, просто покупайте книги Бета-2 Альфа и все. Никакой рекламы. Então, E ele Sérgio disse falou? que ele também não faz a publicidade, nenhuma promoção para o livro, mas apenas sugere comprar o livro. Все, до Tá bom. встречи. Mas Спасибо. eu queria agradecer muito o Sérgio, porque foi uma oportunidade para mim muito rica até essa de ter o meu livro em russo, hoje de poder estar aqui com vocês nessa entrevista, tentando a gente se aproximar dessa área tão nebulosa da nossa mente, de todos nós, não só do paciente autista, essa troca de ideias com vocês e realmente ter a oportunidade de ter meu livro traduzido e vocês terem acesso a essas minhas ideias e a gente poder conversar, para mim é uma experiência muito, muito rica, muito, muito enriquecedora, eu quero falar. Ну, Селия также Muito благодарит obrigada. всех за вопросы и вас, Сергей, за эту прекрасную возможность вернуться в Россию в виде книги. Да, это очень сложная, туманная тема, и поэтому здорово, что возможен обмен мнениями, поэтому я также ухожу с этой встречи с легким сердцем, чувствую себя обогащенной вашими вопросами. Eu quero Спасибо. agradecer muitíssimo ao Vitali, porque sem ele eu não poderia estar aqui conversando com vocês. Me ajudou muitíssimo não só a compreender vocês, como vocês me compreenderem. Он благодарит переводчика, благодаря которому она смогла попытаться донести свои идеи до публики. Ну, это была моя последняя фраза. Спасибо большое Виталию. Селя меня опередила, но я к ней присоединяюсь. Спасибо большое за перевод. Спасибо, что сделали возможным наш диалог. Все, всем пока. До встречи.